Дальше, что мы здесь выполнили? Вот эта шахта, которая здесь получилась, мы загильзовали из нержавейки дымоход и сделали дымосборник из нержавейки. Здесь и электрика присутствует, и сантехника, и ребята, которые занимаются металлом. Вот они изготовили вот такую барбекю-вставку по типу французской барбекю вставки. То есть у ребят нашелся образец, и они его смонтировали. То есть обратите внимание, что здесь такой ящик выдвижной есть, здесь внутри колосниковая решетка, здесь сделана еще дополнительная решетка вертикальная, она сделана с отступом от задней стенки. Туда можно также заложить угли, там, либо дрова, которые будут гореть. Можно, допустим, на рамке, которая здесь стоит, ну, что-то подвешивать, и тогда оно будет не только снизу, но еще и сбоку поджариваться.